Я рад. Так, наша сегодняшняя встреча посвящена одному из вопросов, который касается разработки либо актуализации муниципальных программ поддержки школ с низкими результатами обучения. Мы возвращаемся как раз к вопросу о том, насколько именно на уровне муниципалитета существуют подобные документы, которые позволяют сопровождать школы, могущие или уже попавшие в зону риска по качеству непосредственного образования, по результатам обучения. Уважаемые коллеги, данную работу мы, конечно же, начали еще в рамках проекта «Эффективная школа», и частично у нас, не частично, а большая часть муниципалитетов действительно эффективно с этим справилась и выстроила уже определенную систему по сопровождению образовательных организаций на уровне муниципалитета. Сегодня же мы с вами рассмотрим основные результаты, которые позволяют нам, в общем-то, дифференцировать или разделить, распределить наши школы по тем факторам, которые были представлены в рисковых профилях. Мы еще раз вернемся к этому анализу и вернемся к тому, что же нам на настоящий момент нужно будет в данном случае обеспечить. Да? Хочу напомнить, что в соответствии с регламентом проекта 500+, для каждого участника определены непосредственно функции, в частности, муниципальный координатор или наблюдатель. Он участвует в разработке мер поддержки школ с низкими результатами обучения и, соответственно, осуществляет мониторинг хода реализации программ развития школ с низкими результатами. Соответственно, подобный контроль, может быть, или подобная разработка мер поддержки может выражаться и в рамках конкретных программ, которые уже, как я уже сказал, мы начали формировать на предыдущем непосредственном этапе. Возвращаясь в целом к анализу рисковых профилей школ, нужно отметить, что у нас в данном случае школы, имеющие высокую выраженность 5-6 факторов, составляет в данном случае всего лишь 16%. А в большей степени, то есть почти каждая вторая школа имеет 3-4 фактора, имеет высокую выраженность 3-4 факторов, в данном случае в своих рисковых профилях. Ну и примерно треть, чуть поменьше, это школы, у которых в данном случае имеет высокую выраженность только лишь 1-2 фактора. Мы довольно-таки подробно вчера остановились на том, каким образом учитывать рисковый профиль школы для того, чтобы непосредственно выстроить, в частности, деятельность и самой образовательной организации, и куратора, который сопровождает каждую школу. Но как мы можем использовать, допустим, рисковый профиль школ для актуализации или, например, для разработки муниципальной программы поддержки школ? Для начала мне хотелось бы показать вам по всем 10 факторам распределения нашей школы. Мы начнем в данном случае с низкого уровня оснащения школы. Вы видите, что, конечно же, большая часть, то есть практически все школы, они нуждаются в улучшении самых разных аспектов материально-технического оснащения, ну и, конечно же, оснащения новым оборудованием, в том числе цифровым оборудованием и так далее. Средняя выраженность у нас характерна лишь для 2 школ. Это средняя общеобразовательная школа номер 9 города Печоры и в данном случае это средняя общеобразовательная школа села Серегово. Далее, если мы будем рассматривать следующий фактор, это дефицит педагогических кадров, вы видите, что здесь распределение у нас в основном, так скажем, близко к среднему, и фактически у нас есть школы, для которых дефицит педагогических кадров не является превалирующим. Чаще всего это школы, которые укомплектованы, наверное, все-таки педагогическими кадрами, позволяют в данном случае реализовать образовательные программы на разных уровнях. Но у нас есть 4 школы, для которых данный фактор является непосредственно высоким риском. Это школа ПСТ «Комсомольск» на Печоре, это школа номер 31 города Ухты, школа
села Серегово и села Куратово, да, где отмечается в данном случае этот фактор как рисковый. Также неоднородно распределены школы Республики Коми по недостаточной предметной методической компетентности педагогических работников. Ну, вы видите, что примерно одинаковое количество школ имеет, то есть примерно половина в данном случае высокий риск по этому фактору, ну а вторая половина – это средний и низкий риск. Высокая доля обучающихся с ОВЗ. Вчера я уже отмечал, что большинству школ, в принципе, данный фактор не является, для большинства школ данный фактор не является непосредственно или не имеет высокую степень значимости. У нас есть школа, в данном случае, это средняя общеобразовательная школа поселка Чуневорик, да, где вот эта проблематика остается пока актуальной. Но в целом этот фактор не является в структуре факторов ведущим. Низкая извинения за технические неудобства и неполадки и продолжим. Еще раз обращаю ваше внимание, что для большей части непосредственно школ республики данный фактор является ведущим. Вы видите, что чуть более половины школ, участвующих в проекте в этом году, для них этот фактор имеет высокий непосредственно риск. Ну и также достаточно большая доля школ со средним, по сути, риском. Ну, если возникает вопрос, каким же образом мотивировать, то, как я полагаю, мы можем обращаться в среднюю общеобразовательную школу номер 9 города Печоры, среднюю общеобразовательную школу села Серегово, Палецкую среднюю общеобразовательную школу, которая поделится опытом непосредственно включения обучающихся в образовательный процесс. Пониженный уровень школьного благополучия. Здесь мы в основном видим распределение по таким уровням риска, в данном случае это средний и низкий. И высокий риск по данному фактору характерен для 4 непосредственно школ, участвующих в этом проекте. Низкий уровень дисциплины в классе. Вчера мы тоже отмечали о том, что этот фактор не является ведущим для участников проекта Республики Коми, и фактически
В единичном случае, в частности, это средняя общеобразовательная школа номер 15 города Сыктывкара, для которых определен этот фактор как имеющий непосредственно высокий риск. Риски учебной неуспешности. Вот здесь мы обращаем внимание на то, что большая часть школ у нас примерно одинаково распределилась по уровням риска, то есть для практически каждый второй характерен или высокий, или, например, средний уровень риска. Низкий уровень вовлеченности родителей. В данном случае мы констатировали, что у большинства школ проблем с этим нет, но вы видите, что высокий риск по этому фактору не определен ни одной школой. Ну, а чаще всего это, конечно же, низкий уровень или средний. Вот таким образом выглядит непосредственно наше распределение школ, где первое до дроби число обозначает количество собственной школы, а второе после уже это, конечно же, процентная выраженность относительно общего количества участвующих в проекте школ. Как я уже отмечал, для нас остается приоритетным, это, конечно же, решение вопросов, связанных с оснащением школ, с обеспечением высокой предметной методической компетентности педагогических работников. Это решение вопросов, связанных с учебной мотивацией обучающихся и с овладением педагогами педагогическими технологиями, психолого-педагогическими технологиями, которые позволяют, в общем-то, решить данную проблему. Ну и высокая доля обучающихся с рисками учебной неуспешности. То есть, по сути, эта проблематика отчасти связана и с решением вопросов с неуспеваемостью. Данные факторы риска будут использоваться для оценки непосредственно профиля каждой школы в динамике, поэтому они будут указаны как мониторинговые. И, конечно же, мы с вами обратили внимание на то, что при составлении программы развития и дорожной карты эти факторы риска уже обозначены непосредственно как направления, по которым будут, собственно, наши участники проекта фиксировать мероприятия, согласовывать их с кураторами и так далее, и отчитываться об их реализации, а также отслеживать те изменения, которые должны, собственно, привести к позитивным в конечном итоге изменениям в состоянии и среды школы, и в качестве образовательных результатов, и не только. Позволю себе еще раз напомнить те результаты, которые демонстрировались на предыдущем вебинаре. Низкий уровень оснащения школ, низкая учебная мотивация, недостаточная предметная методическая компетентность, высокая доля и так далее. То есть вот это те факторы, которые являются, во-первых, превалирующими непосредственно в структуре профилей, а во-вторых, внутри каждого фактора обозначены те параметры анализа, которые могут быть непосредственно взяты нами за основу уже при актуализации разработанных муниципальных программ поддержки непосредственно школ с низкими результатами обучения. Хочу обратить ваше внимание, что, скорее всего, деятельность муниципалитетов будет оцениваться в том числе и потому, как будут ликвидированы, так скажем, да, вот эти рисковые профили, то есть какие меры поддержки, то есть какие мероприятия не только для минимизации рисков, по сути, могут быть предложены или разработаны в рамках не только учрежденческого, так скажем, какого-то проекта в виде программы развития и дорожной карты, но еще и на уровне муниципалитета. И поэтому, ориентируясь на параметры анализа, которые были представлены и на вчерашней информационной сессии, и сегодня я их демонстрирую, мы можем, ориентируясь на них, собственно, предложить определенные мероприятия и меры. Ну и завершение вот этой таблицы, как раз вот мы говорим о степени выраженности, это уровень школьного благополучия, низкое качество преодоления языковых культурных барьеров и так далее, и так далее. Хотелось бы обратить внимание на ту проблематику, которая остается актуальной даже в низких непосредственно по степени значимости факторов. Это благополучие в школе, то есть это ситуация буллинга. В данном случае, посмотрите, по ответам обучающихся фактически мы можем констатировать, что данная проблематика может быть сохранной. И мне кажется, что некоторые мероприятия в этом отношении нужно будет планировать. Далее, это работа с обучающимися с ОВЗ в целом. Да? Ну и, конечно же, это работа с родителями, то есть новые формы организации
взаимодействия и так далее. Вот мне хотелось бы сейчас обратить внимание на этот слайд, уважаемые участники. Ну, во-первых, институтом в рамках проекта «Эффективная школа» были разработаны методические рекомендации по разработке муниципальных программ поддержки школ с низкими результатами обучения, школ, функционирующих в неблагоприятных социальных условиях. Это фактически доступная разработка. Вы видите, что здесь на этом слайде у нас представлена ссылка, прямая ссылка на этот непосредственно документ. Также он будет прикреплен и будет доступен уже после нашей встречи, после нашего вебинара в доступе. Хотелось бы обратить внимание на следующие моменты. Только в 15 муниципальных образованиях Республики Коми вы видите здесь перечисления. Да, это Воркута, Инта, Кайгородский район, Кавкиросский, Печора, Переузский, Сногорск, Сыктывдинский район, Сыктывкар, Сысольский, Ударский районы, Усинск, Усть-Вымский, Усть-Коломский районы, Ухта и так далее. То есть именно в этих муниципалитетах уже разработаны муниципальные программы поддержки школ с низкими результатами обучения. При этом в 5 данной информации у нас, по крайней мере, нет. Потому что мы просили в данном случае муниципальные программы также разместить на платформе «Мобильный методист». Буквально перед началом вебинара я еще раз посмотрел и проанализировал, размещены ли данные документы. Так вот, в документы, в частности, таких муниципальных образований, как Буктыл, Троицко-Печорский район, Ижемский, Усть-Цилимский, Книжпогосский районы, в данном случае информации по муниципальным программам нет. Уважаемые коллеги, я призываю вас начать как можно быстрее в данном случае эту работу. Почему? Потому что фактически анализ ФИОКа тех мер, которые были, так скажем, предприняты на уровне муниципалитета, будут точно так же анализироваться. Также хочу обратить ваше внимание, что в рамках реализации комплексного плана по обеспечению качества подготовки обучающихся, то есть качества образования, фактически ФИОК анализирует в том числе и деятельность не только субъекта, то есть не только республики, но и каждого муниципалитета по тому, как поддерживаются школы с низкими результатами обучения. Ну и поэтому отсутствие данных программ делает, конечно же, вызывает очень много в данном случае у ФИОКа вопросов, и, соответственно, эти вопросы напрямую затем передаются уже министру. Кроме того, в целом будет оцениваться тот факт, как поддерживается в целом на территории Республики Коми школы с низкими результатами обучения. Поэтому игнорировать, по сути, создание, разработку этих документов я предлагаю все-таки этого не делать. И фактически нам очень важно, чтобы действительно образовательные организации понимали, какие меры муниципальной поддержки на какие меры муниципальной поддержки они могут непосредственно рассчитывать, если попадут, например, вот в группу такого рискового профиля и прочее. Далее, если вернуться немножко к тому, что было представлено в этих рекомендациях, вы помните, мы с вами уже встречались в прошлом году по разработке непосредственно данной программы. Я напомню себе, да, и как раз вот красным на этом слайде выделено то, на что мне хотелось бы, собственно, обратить внимание. В рамках рекомендаций предложена следующая структура муниципальной программы. Напоминаю, что она не является, по сути, обязательной и так далее, она является примерной. Муниципалитет самостоятельно в определении структуры, и здесь рекомендуется, конечно же, паспорт программы, анализ проблемы обеспечения качества образования в муниципальной образовательной системе в целом, цели и задачи муниципальной программы, показатели и индикаторы программы. Хочу обратить ваше внимание, что ФИОКа при оценке деятельности субъектов, в том числе отдельных муниципалитетов, на это обращает непосредственно пристальное внимание и отдельным показателям, в частности, анализирует, какие показатели и индикаторы в данном случае используются для непосредственно оценки эффективности деятельности по поддержке и по сопровождению школ с низкими результатами обучения. Это комплекс мероприятий по поддержке школ, механизмы реализации программы, сроки реализации, финансовое обеспечение, план реализации программы и так далее. Наше предложение для тех программ, которые уже сформированы, которые уже непосредственно
используются в муниципалитетах и так далее. Обратить внимание на пункт, если он представлен в муниципальных программах, это комплекс мероприятий по поддержке школ с низкими результатами обучения и школ, функционирующих в неблагоприятных социальных условиях. Вы можете самостоятельно внести изменения, дополнения в программу, да, которая была у многих утверждена еще в 2020 году, как раз с учетом тех факторов, которые были включены в рисковые профили школ. То есть фактически те 10 факторов, которые были обозначены непосредственно ФИОКа, это те 10 факторов, по которым будет отслеживаться непосредственно, по сути, динамика отчасти, да? Ну и, конечно же, по тем выбранным, которые будут обозначены школами-участниками проекта самостоятельно. Но в целом, если выходить только за рамки проекта, но еще и вспомнить о тех школах, которые по разным причинам у нас отнесены к группе, например, с необъективными результатами, либо с низкими результатами обучения и так далее, то данная дифференциация факторов может быть непосредственно использована, в том числе и в муниципальных программах. Помимо этого, те показатели или параметры анализа, которые были, в общем-то, представлены, я вернусь еще, например, как на этом слайде, также фактически могут быть включены непосредственно как самостоятельные, например, мероприятия. В частности, например, по профилактике социально негативных явлений, которые характерны для современных образовательных организаций. В частности, это конфликты, буллинги и так далее. То есть фактически какие меры муниципальной непосредственно поддержки предполагаются или могут быть предложены, если в школе данный фактор будет иметь непосредственно высокую либо среднюю непосредственно выраженность. Ну и так далее. То есть вот этот момент мы предлагаем как раз использовать для того, чтобы усовершенствовать представленные, уже разработанные в 15 муниципальных образованиях, собственно, программы и, соответственно, включить или внести данные, по сути, изменения. Хочу напомнить, что условно паспорт у нас включает, конечно же, наименование программы, это основные указания об основных разработчиках программы, об основных исполнителях, цель, задача программы, основные показатели или индикаторы, срок реализации программы, механизм реализации, ожидаемые результаты и контроль реализации программы. Обращаю ваше внимание на то, что структура паспорта также является примерной, и муниципалитет самостоятелен в определении, да, вот этой структуры паспорта, фактически без какого-либо копирования и прочее, прочее. Информационное сопровождение проекта в целом 500+, вы можете найти подобную страничку на сайте ФИОКа. В данном случае внизу есть прямая ссылка на данную страницу, где представлена сама методика, где представлены научно-методические материалы, а также банк практик, который может быть интересен и специалистам муниципальных методических служб, и непосредственно школам. В частности, школы, получив непосредственно рисковые профили, для каждого фактора имеется прямая ссылка, которая позволяет непосредственно перейти как раз к тем рекомендациям, которые разработаны и представлены на сайте ФИОКа, для того, чтобы решить, либо минимизировать, либо создать какие-то профилактические, да, непосредственно мероприятия и провести их, по сути, по конкретным факторам, которые обозначены в рисковых профилях. То есть, по сути, для них эта информация доступна. Она доступна еще и тем, что в этой информации имеются гиперссылки, которые позволяют перейти и пользователям к самым разным источникам информации, в том числе и к практическому опыту, который точно так же можно использовать на уровне образовательной организации. То есть достаточно будет его изучить и прочее. Помимо этого, на сайте Института развития образования, Республиканского института развития образования, у нас есть специальный раздел в рамках проектов, это проект 500+, где, собственно, вся сопроводительная документация, методическая документация у нас представлена. Также напомню, для тех, кто хотел бы ознакомиться, может быть, с примерами, либо вернуться к тем программам, которые были утверждены, в частности, в прошлом году в рамках проекта «Эффективная школа».
Это платформа «Мобильный методист», где можно как раз ознакомиться с материалами, которые уже были предложены, представлены для тех, кто, может быть, только будет ориентироваться и создавать свои программы. Либо это прошлый год, 2020, либо это 2019, то есть в архиве можно с этим познакомиться. Ну и на что мне хотелось бы еще обратить ваше внимание, это на то, что сопровождает непосредственно проект 500+, проектор по научно-методической работе, выступающий региональным координатором Мария Анатольевна Габова, Центр научно-методического сопровождения программ проекта в области образования в данном случае. Это центр, который участвует в сопровождении, в реализации данной непосредственно программы. Поэтому, если у вас возникают какие-то вопросы в части разработки подобных программ, вы можете непосредственно обращаться к нам, либо к региональному координатору. Резюмируя, еще раз хочу обратить ваше внимание на необходимость в данном случае актуализации программ, муниципальных программ поддержки школ с низкими результатами обучения или разработки данных программ и, соответственно, их публикация, размещение и так далее, для того, чтобы они были доступны. И, конечно же, полагаю, что в данном случае мы также будем задействовать платформу «Мобильный методист» для того, чтобы представить или представлять методические разработки уже в рамках проекта 500+. Но об этом, я думаю, что Марина Анатольевна в информационных письмах, либо в иных непосредственно вебинарах тоже сообщит. Уважаемые коллеги, в общем-то, вся информация, которую мне хотелось бы непосредственно вам рассказать, у меня уже представлена. Хочу обратить ваше внимание на то, что вам будут доступны вот эти методические рекомендации. Фактически после вебинара. Если у вас есть вопросы, вы их можете задавать в чате, либо в специальной вкладке. Также обращаю ваше внимание, что запись вебинара будет доступна по ссылкам, которые будут представлены в новостях и, соответственно, на страничке проекта. И хочу еще раз попросить вас в данном случае проанализировать рисковые профили и рассмотреть возможность использования данной информации при актуализации либо разработке муниципальных программ по поддержке школ с низкими результатами обучения. Поскольку вопросов нет, уважаемые коллеги, я благодарю вас непосредственно за работу и желаю вам всего доброго. До свидания.